Здравствуйте, друзья! Мы сегодня с Равилем опять выехали на форельку. Сегодня обещают порывы ветра до 60 км в час. Проливной дождь, пока он только покапывает. Ну, мы, как говорится, не боимся сложных условий, попытаемся что-нибудь поймать. Ну и, как всегда, что получится из нашей рыбалки, вы увидите из короткого видеоотчета. Себе новые вкусняшечки от Норис. Это рунька 2,2 грамма. Одна вот такая горчичная, другая вот такой яркий, такой непонятно розовый, скажем так, цвет. И здесь вот такая красотуля, зелено с оранжевым, подложка желто с розовым. Равиль мне как раз привез эти приманки, хотя в принципе фирма высылает на Германию вообще без проблем. Так что если у кого-то есть интерес, вы можете прям напрямую на фирме заказывать. Постараюсь не забыть в конце фильма ссылочку дать на интернет-магазин. Я заказывал, и мне буквально там в течение 10 дней, 2 недель приходил вообще без проблем. Ну и цену напишу такую, как надо, чтобы растаможку не платить. Попробуем сейчас покидать на водоеме. Посмотрите, кроме нас всего один человек. То есть рыбы свежей нет, только осталась та рыба, которую не доловили на предыдущих рыбалках. Но это очень даже интересно. Посмотрим, сможем ли мы хотя бы что-то поймать или нет. Если была поклевка, и вот она, форелька. Опа! Вот она, рунька. Спасибо Виталию Лебединец за такую шикарную руньку. Все, видите, рыбка есть. Мы рыбачим уже, друзья, рыбачим мы уже около часа, но поимок нет. Вот покидала и силикон, и блесны, но вот на блесны почти на каждой проводке есть такие легенькие тычочки. На силикон всего было пару поклевок и почему-то не доедает. Не знаю, может цвет пока не подобрал, может вес головки, но пробовал уже и на легкую совсем 0,2 грамма. Но с таким ветром очень тяжело. Поставил там что-то в районе грамма головочку. Было пару поклевок, но не доедает. Сейчас опять вернулся к блесне. Опять было несколько тычков. И непонятно, то есть как рыба, то есть и она то вверху есть поклевки, в верхних слоях, то в средних слоях. С дна, правда, не было поклевок. Вот пытаемся подобрать ключик. Главное понять, где она держится и как ее ловить. Потому что пока понятия нету. Дождь идет, ветер дует. И где конкретно эта рыба, непонятно пока, друзья. Несколько дней здесь у нас в нашей земле стояла теплая погода. Солнышко светило, температура днем до 16 градусов прогревалась. В это время, к сожалению, нам надо было там кое-что на даче подделать с Равилем. Равиль, Юра там еще товарищ помогал. А сегодня первый день, когда вот резко сменилась погода, давление обвалилось, дождь пошел, вот сильный ветер, говорю, порывы до 60 км в час. И я думаю, что вот эту рыбу сделал, ну просто какой-то, не знаю, крайне пассивный. Мне еще жена говорила, куда ты идешь? Такая резкая смена погоды, ничего не поймаете. Я говорю, ну попробуем что-нибудь поймать. И вот результат такой, что если на блесны еще какие-то тычки есть, то ловим силикон, чего уже только не ставил. Вот я личинку ставил от фрешлуреса, сейчас я поставил от фрешлуреса червяка, различные там саламандра ставил, от фиша поставил. Ничего, то есть, ну, рыба на силикон вообще не отзывается. Ну, сейчас попробую еще вот немного силикон, потом опять, наверное, вернусь к блеснам, попробую блесна различные гонять. Пошел переодеть приманку. Тихо, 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 ты ж по удочке бьешь. Опа. Думаю, кину разок. И клюнула. Давай, давай, родная. Какая бойкая. Опа. Есть на силикон, да. Ну, такая вот форелька есть. Спасибо, Равиль. Равиль все говорит, ты не уходи без подсака. Сам ушел. Спасибо, что поднес. Другой угол водоема и клюнула форелька покрупнее. И свечки выдает. Какая боец, а? Да ты смотри, который раз не могу уже подсак завести, угоняет. Давай сюда, родная. Давай.
Опа! Есть вот такая рыбка. Так, подобрали. Поняли, что рыбке надо. И вот Равиль вываживает уже рыбу. Хорошая форелька, не торопись. Рыба очень бойкая. Эту тоже несколько раз заводил в подсак. Промазал. Еще. Опа. Есть, поздравляю, как по-немецки от Петри. Да, молодец. Ух, Равилю, красавчик. Опять поклевочка у него. Мимо, потому что опять длинную ты делаешь это очень. Топ, сейчас ты стоп, зацепилась. Нет, не то сейчас. Стой, не трогай ничего. Равиль, сделай 2 оборота катушкой, еще я тебе сказал. О, и спокойно возьми рыбу в подсак. На саламандру, на червячка. Красавчик. О, видишь? И соскочила. Ну, Нима, покажи, вот она, приманочка. Опа-на. Вот она, саламандра. Оливы тайл. И вот такая вот форелька. Поздравляю. Петри, да, как говорят по-немецки. Что нужно отвечать? Активная, рыба очень бойкая. Петри Данк надо отвечать, рассказывать про активную рыбу. Просто так посадчик не заходит. Рыба не 200 грамм, ребята. Да-да. Не 500 грамм. Хорошие рыбки. Вот намотала лесочку вокруг головы подсадчика. Ничего страшного. Мы ее все равно одолели. Молодец, поздравляю. Окраски червяка и сразу же была поклевка. И вот рыба сидит. Не знаю, удастся вывести или нет, но надеюсь. А рыба очень бойкая. Ух ты, вот та же ошибка, что у Равиля смотал. Надо было подтянуть, а потом чуть не выпустил рыбу. Опа! Есть! Опа! Есть такая партия наркотиков. Наркотиков из Таиланда, как в фильме. И вот он, червячок, видите. Оп. Оливы тайл саламандры. Друзья, хочу вам показать, видите, у Равиля в руках поводок. То есть рыба у кого-то отъела натуральную приманку, оборвала. И вот клюнула опять на червяка саламандра. Сейчас сработала опять саламандра, только зелено-черная. Опа! Есть! Какая красивая рыбка, темная вся. Красавица. Ну там в пасти у нее саламандра. Половина зеленая, половина черная. Вот, друзья, наша рыбка. Вот она. Опа, не могу никак, не вижу. Очки темно где-то мешают. И вот она, видите, саламандра. Половина черная, половина белая. Мне еще голову разбило, я оторвал кусочек, там полсантиметра, чтобы держалась. И все. Рыбка есть, хорошая рыбка. Друзья, темнеет, рыбалку будем заканчивать. Поймали 7 хвостов. Начали на руньки норисовские, а закончили саламандры. Вот большая часть рыбы поймана на вот этих вот червей в различных расцветках. Оливы тайл. Ну, учитывая, что мы ловим с обеда, 7 штук довольно неплохо. Потому что рыбаки с утра здесь были и еле-еле там по 2 штучки поймали. Так что у нас с Равилем рыбалка удалась, чего и вам желаем. Тебе пару слов, Равиль. Пару слов хочется сказать о водоеме. Водоем небольшой, рыба очень бойкая, рыба активная. Нужно обращать внимание на вываживание. Приманки хотелось бы отметить. Саламандра очень хорошо и в этот раз сработала. Приманка достаточно привлекательная для форели. Причем форель любого размера не гнушается отведать эту приманочку. Поэтому советую, рекомендую и сам буду пользоваться этой приманкой. Ну вот, приведешь с собой в Москву и там начнешь в России гонять. Да. Ну что, друзья, рыбалка закончилась. Всего хорошего. До новых встреч. Пока, друзья. Всего доброго.